Пытаемся извлечь кирпичик. Чтобы посмотреть, что же за ним. Вот тут ход был хороший, а потом пошла непонятная халтура. Боитесь, что у нас потолок может обрушиться, если мы сейчас разберем всю эту хуйню. Ну то не всю и не ругайся. Вот один кирпичик выни. Ну, кстати, вот он замком является. Так, аккуратно. Вот, кстати, он тоже какой-то розовенький стал. Вот. Внутри такие. там, видишь, вкрапление. Они были такие все, Алексей. Вот эти маленькие, они все такие. Нет, я видела беленькие прям почти. О! А мне кажется, там, там не дерево. железо. Там да. А там железо. Там железо. А для чего оно там? Для вентиляции, да? Мы так думаем. Ну, суть потому, что вот внизу я видел вот это горлышко-то. Оно было железное. Вставлено. А что получается? Канал. Тут греется горячий воздух, а там греется холодный, что А с ли? той стороны холодный. Обмен происходит какой-то? Да, да. Да. Вот я долбил. Железо. Да, даже крашеное железо. Ну нет, не крашено оно. Или оно так просто уже отвалилось от времени. Ну ключа это с той стороны долбить, до этого железа дойти. Сейчас посвечу фонарик, достану. Все-таки даже с этим железом. И забито все это. Глиной замазано. А глина это, наверное, из-за того, что просто там... Нет. А может и Знаешь замазано. что? Это просто как это. Чтоб стена не сгорела, наверное. Вот они, вот это. Ну-ка. Как это. Нет, ну там не было тогда этого Чего? хода вентиляции. Все-таки обмен воздухом происходил. Вот они обмазали глиной и как бы жаропрочным железом, чтобы не нагревалась стена, нам там не знаю, что сделать. Ну, вообще, Кстати, вот закончилось. конструкция. Это железо закончилось вот тут вот. Вот как ты говоришь, вон пальцы остались. Вон они, видно. То есть сверху вниз пальцами обмазали. Потом здесь халтурная кладка. Вон она и внутри. Смотри, вот он, все закончилось. И там ход пошел. Вот, я тебе и говорю, что там вентиляция. Нет, тут нету, за железом ничего нет, там рука не залазит. Убери руку. Рука не залазит. Вот он, ход вниз пошел. Вот она, эта вентиляция. Куда он идет-то? А вот как раз туда она и идет. Убери-ка. Подожди. Сейчас сниму пока есть возможность. Вот если ты в ту сунешь за стеной там сзади. Куда? Сходи туда, за стену. В ту круглую сунь. Увижу я ее здесь или нет? Нет, забит. Завален. То есть в него сейчас вот глина по ходу дела упала, еще что-то. Глина в него упала, говорю. У него глина упала, там куски валяются еще. Ну, все это сделано очень интересно. В стене не видно. Хуй кто догадался, как это все Ну, не ругайся. работало. Вот это вот разбирай теперь, вот. Разбирай. И заодно посмотрим. Ну, мне кажется, это самое. Ты не отсюда начал. Ты где-нибудь вот начинай как раз вот здесь вот. Ну, тут мы и так знаем, что тут ход. А куда он ведет и где? Вот ниже. Почему под углом сделано? Вот объясните мне. А это вот ступенечки. Для чего они теперь? Для- Вот, это маленький кирпич, там большой кирпич. Сейчас мы его откупнем. Это
причем это вот тоненький кирпич как раз. Ну вот так и вот такие. Да. То есть это для так называемых карнизов. Не для карниз, а для вот, дымоходов, наверное, для Ну, жаростойкий. Тяга создавалась, чтобы. Так же, как трубы делают, с расширением, без расширения. Вот кирпич. На глине. Все на глине. Сейчас на глине все. Ну тут хватит. Ниже. Вот здесь вот, на этом вот. Вот здесь вот где-нибудь. Скрой. Во-во-во, скрывай. Это где-нибудь в другом месте. Где лом? Вон. Ну, хорош, ты в одно место долбить-то. Где-нибудь вот здесь вот, и тогда, чтобы вскрылось. Засыпано, завалено там. Хочешь ломиком? Во-во-во. А вот здесь штукатурка-то это самое, осыпается хорошо. Может здесь арку отковырять, показать. А? Как? Так, понятно, что Марк. Давай разберемся тут, что у нас происходит. Давай, давай. А чем он? Вон тут кончается, вот где кончается. Вон где кончается. Тут нет ничего, что мы бьем, стена обычная.